Всем привет-привет! С вами снова Дед Тихон. Ну что, почти закончились новогодние праздники. Наступили трудовые будни. Но ничего страшного, нас впереди ждут еще хорошие праздники. Старый Новый год, а затем Крещение, Татьянин день, День студента. И 26 января исполнится ровно год моему каналу. Так что спасибо вам, дорогие мои подписчики, спасибо всем, кто забегал на мой канал, кто еще будет смотреть мои видосы. Всем спасибо за лайки, за поддержку. Ну что, жизнь продолжается, и сегодня по морозному Питеру я ходил гулять. И добрел до того места, там есть в Питере заправка небольшая. Я помню, в лихие 90-е годы было такое событие у меня, что на 3 дня какие-то, ну, не разборки, а неприятные дела, и мне нужно было ехать с приятелем, решать там эти вопросы, а мне так не хотелось тратить 3 дня в этой моей жизни, вот, и мы сидели в машине, такие грустные, понурые, настроения не было, ждали третьего человека. Я вышел из машины, чтобы покурить, и пошел, тут заправка недалеко, курить нельзя, я пошел, там вот небольшой, ну, скверик, так назвать его можно, наверное, лесок небольшой, и там стояла молодая рябина, и около этой рябины курил молодой парнишка какой-то. Я подошел, вот прикурил у него, и стали мы там что-то поговорили, а потом мое внимание настолько захватила эта рябина, и я стал вот разглядывать внимательно ее ствол, ветви, прям, ну, весь отдался, какая-то такая медитация, вот эти грозди рябин, они уже красные, набрались краской, и, ну, какое-то вот, ну, воодушевление проходило в моем молодом тогда организме. Я думаю, боже мой, жизнь продолжается, растет эта рябина с красивыми гроздями. Ой, я пришел с мороза, еще даже не согрелся. Вот. И настолько мое внимание было увлечено вот, разглядыванием этой рябины, что этот парень, ему стало скучно. И как бы треск, хруст одной из ветвей меня пробудил. Он просто сорвал гроздь этой рябины, небольшую веточку, и как бы подарил мне и ушел. И вот на память мне такая осталась веточка. И вот я почему-то вспомнил сегодня, проходя мимо этой рябины. Конечно, я ее не узнал, эту рябину. Она стала огромная, большая такая, ну, в раза 2,5–3 раза больше меня. Это огромнейшее такое дерево уже. Но прошло много лет, с 90-х лет. Он почти что 25 лет прошло. Конечно, за 25 лет она вымахала. Ну и вот после того, когда вот он мне подарил эту гроздь рябины, как-то на душе стало так хорошо, приятно. Я думаю, да боже мой, с этими 3 днями мы поехали, и все разрешилось благополучно и хорошо. Так вот, я вам желаю, чтобы в этом году все ваши начинания, все ваши а, желания сбылись, чтобы все ваши... мечтайте. Главное, мечтайте. Мечтайте не на один день, а чтобы длительная мечта была, что-то вот там построить, изучить, понять, опробовать, узнать. И в интернете сегодня столько много. За эти выходные я так много узнал в интернете, об этом, я думаю, я расскажу в этих роликах. Ну, и даже сделал для себя небольшое открытие такое. И оно связано с 2 событиями тоже в моей жизни. Но об этом вы узнаете чуть позже, если будете смотреть мой канал. А сейчас я вас еще раз поздравляю с Новым годом, с Рождеством. Желаю вам встретить хорошо Старый Новый год. Ну и другие праздники, которые будут в вашей жизни. Ну, на этом я с вами попрощаюсь. С вами был Дед Тихон. Всего вам хорошего, доброго. А я пойду согреюсь маленечко.